Пробуємо видати європейський журнал психоаналізу, базуючись на Міжнародному інституті глибинної психології. Ми тоді ще не вели розмову про мову видання. Для нас було головним саме видання, тим більше, що журнал виходить і відомий в світі, виходить він англійською мовою. І для нас було важливо отримати право не перекладати ці це видання на російську або українську мову, а мати право брати важливі, необхідні, цікаві матеріали і доповнювати своїми. Для того, щоб журнал, журнал був і європейським журналом психоаналізу з відомим брендом, але за змістом він був, мав і наше внутрішнє, українське, а зараз вже пострадянське обличчя. І е, не пройшло року, як ми провели презентацію такого журналу в Москві неподалік від українського культурного центру на старому Арбаті в бібліотеці імені Вересаєва. І чому е, це було в Росії? Я думаю, ви зрозуміли, тому що мова вибрана російська, вибрана російська не тому, що є старший брат особливо психоаналітици його немає, тому що вже майже 10 років існує українська версія психоаналізу, часопис, це журнал, який видається в Україні, і українською. I'm uh, very happy that uh, the the journal we founded uh, now it uh, initial uh, now has also uh, an edition in Russian language. It's uh, for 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 us a great achievement. я очень счастлив, что этот журнал, который мы сделаем уже 18 лет, сейчас издается на на русском языке. и я считаю, что это большое достижение. В какой-то степени это продолжает некую скрытую судьбу нашего журнала.

and uh, I had uh, many French analysts, American analysts, uh, who told me uh, that we need a lot of uh, European stuff, you know, uh, we cannot uh, read uh, continental European papers uh, by analysts because uh, it's not translated uh, in English. В то время я жил в Нью-Йорке и издавал этот журнал в Нью-Йорке, и в то время мои друзья, американские психоаналитики, говорили, что им не хватает и не нуждается в материалах европейских, но, к сожалению, они не могли читать европейские психоаналитические газеты и журналы. This gave me the idea that maybe it was a good time uh, to uh, translate uh, continental European uh, papers uh, written in German, in French, Spanish, in Italian uh, into English uh, in order to, to, to initiate especially Anglo-American analysts to, to the continental, to the European continental psychoanalysis. И мне в тот момент пришла идея, что было бы здорово, если бы мы могли иметь э, возможность печатать э, работы европейских, э, немецких, испанских, французских, э, итальянских психоаналитиков для того, чтобы знакомить э, американскую психоаналитическую публику с их достижениями. Этот журнал позволяет преодолевать барьеры или открывать двери навстречу друг другу между разными областями знания о человеке. Я имею в виду философию, социологию, литературу и многие-многие другие. То есть все области, где присутствует человек. И в этом вы убедитесь, когда откроете наш первый номер и увидите, сколь разнообразны авторы, представленные в журнале, не только географически, потому что у нас присутствуют авторы из разных континентов, из разных стран. Это и Франция, и Италия, и Соединенные Штаты, и Канада, и Англия, и так далее, и также Россия и Украина. Но кроме психоаналитиков, которые пишут о своей работе, о практике или о психоаналитических теориях, в журнале представлены философы, известные культурные деятели. Особую гордость, на мой взгляд, представляет работа писателя Жана Поля Курнье о пазолине и светлячках. То есть это не просто журнал, который предназначен для специалистов, которые сидят в узкой практике и не хотят видеть мир, а совсем наоборот. Мы очень надеемся, что выход журнала – это также культурное